Всем большой привет из Коми. 5 часов утра. Я иду на Болот к нашему шалашу, который не один год уже показываю. Подготовка к весенней охоте. В рюкзаке несу буржуйку, лыжи, на всякий случай нас не держит. Идти не скажу, что легко, тяжеловатый рюкзак, ну килограмм 20 точно есть. Примерно идти час. В таком средняя скорость, такой спокойный шаг. Буду срезывать. Не знаю, как река, все это я буду показывать, снимать. Так что вам всем приятного просмотра. На улице ветрено и пока прохладно. Я уже, ребят, на реке. Сейчас недавно снимал на днях видео «Будни Олега» на втором канале я выкладывал фильм. В прошлом году на УАЗике переезжал, по колено воды было на льду. В этом году не решился. Ну, знаете, не хочу рисковать. Хотя лед еще, думаю, крепкий. Прогуляюсь пешком. Но сегодня на улице, конечно, дубак. Там пешеходный переход, пешки стоят. А здесь машины ездят. Думаю, еще вчера здесь переходили машины, но я, короче, не решился. Там лужа очень большая. Весна как-никак. Все равно подо льдом смывает. И всякое может быть. Хотя тут настил несколько слоев горбыля. Тут видно подо льдом горбыли сантиметров 20. Толщина еще есть. Да, безопасный лед, в принципе. Ну и главное не провалиться в этот безопасный лед. Там уже возле берега все открыто. Так. В прошлом году еще страшнее было. Лужи, ё-моё. Да. Тут даже тракторные каракаты проходил. Ну, вот так. Такой вид. Сегодня, ребят, 16 апреля. Будем запоминать этот день. В общем, вид реки. Скоро уже река откроется. Осталось полмесяца, наверное. Вот такие вездеходы у нас имеются. И смотрите, какое колесо из УАЗика фермер переделан на вездеход. По бездорожью ездят. Лебедка даже там есть. Нормально. Выглядывая от солнца, я вижу тут следы очень широкие. Очень широкие. Вроде как каракат поутру уже куда-то поехал. Вот. Первая остановка, первый перекур. Потому что идти еще немало нам. Но рюкзак тяжелый. Реально. Что-то... Ну да, 20-ка есть. И начинается, вот тут уже рюкзак сгнил и начинается рваться, просто рвется. Этот рюкзак, блин, не один десяток дичи уже я много уже охотился. Много килограммов, скажем, дичи я в нем таскал. И сегодня вот этот вес не выдерживает. Ну, просто брезент уже свое отходил. Если удастся где-то, если найду в городе Сыктывкаре, я обязательно куплю именно такой мешок. Сидор, наверное, армейский называется. Древний, но он хороший. Легкий, прочный, в принципе. И мне понравился. Мне нравится. Он компактный такой, удобный. Вот.
Хорошо, что вовремя сейчас, как сказать, приостановилось вот это все. То очень быстро начал снег таять. Уже на болоте вижу, там, блин, очень много снега ушло. Не знаю, вот нас держит, не держит. Не хочу туда лезть, могу провалиться. Еще успеем, набегаемся сегодня по болоту. А так, это край нашего болота, вот. Это начало вот тех болот, где у нас шалаш. Вот следы снегохода. Он там очень далеко. Если на солнце идти или ехать прямо на солнце, там очень широкое болото. Очень, очень большое. И там шалаш. Вот к этому шалашу ездили, продукты возили, там гусятники будут сидеть, гусей ждать. Я там года два, наверное, тоже ходил, потом перестал, надоело. Очень много сидел, без толку. Просто на перелет попадешь или нет, шансов очень минимум мало. Вот, пусть плечо немножко отдохнет, дальше пойду. Ветер сейчас очень ветрено. Сейчас на пустырь выйдем, там вообще штормит. Очень сильный ветер. Поэтому, ребят, я и оделся. Знаете, вот думаете, что вот оделся по-зимнему, блин, спотею. Да ни хрена. Сегодня там точно не жарко будет. Ребят, сейчас я вот тоже начал рюкзак закидывать, ну, вещмешок закидывать на плечо, за спину. И я понял, почему вот левая лямка натянула. До этого уже рвался. И сегодня вот начал тоже. Одним словом, когда ты начнешь на плечо закидывать рюкзак, ты берешь, ну, если ты левша или правша, как тебе удобнее, вот за одну лямку. И весь вес получается на одной лямке. И где тонко, там и рвется. Вот у меня, я всегда с левого плеча беру и на левое плечо закидываю, потом уже второе одеваю. Поэтому у меня левое плечо, левая лямка, короче, начала рваться. Ну вот. Сейчас уже с другого плеча. Сперва правое закинул, потом уже левое. Ух, скоро жара тут будет. Еще полмесяца будут кричать утки, кулики, гуси, лебеди, птицы. Все это будет. Хорошо, что я очень рад, что сейчас приостановилось этот теплые дни, блин. То все запутало бы. Ранняя весна не хорошая весна. Пусть до мая река не откроется. У меня вот такое желание. Кругом лужи. Все, короче, отошел от дороги. Думал, по мосту буду идти. Смотрите, мои следы. Нас не держит. Весь у меня с рюкзаком сегодня тяжелый. Ну, хорошо, что я взял лыжи. И даже с лыжами он как снег падает. Тут в лесу как бы меньше ветра, больше солнца. И ну, солнце видно от деревьев, от всего этого. Больше снег тает, чем на пустыре. Тут уже снега практически не осталось. Ладно, сейчас выйдем на болото и уже финишная прямая будет. Тут такие лужи уже образовались. На лыжах хорошо. Вон, ребят, шалаш. Уже немного осталось. Здесь я вижу, кто-то на лыжах тут ходил. Ну, от села не так далеко, просто, может, гуляют на лыжах. Вот. Ну и вид такой. Уже не помню, наверное. 3 или 4 года, наверное, уже весеннюю охоту показываю. Многие ждут, как поход в
вторую избу осенью. Многосерийный фильм, где снимаю. Также весеннюю охоту ждут. Напоминаю, немножко забегу назад. И прошлогоднюю весну, если вспомнить, весна такая быстрая была, что я приходил только один раз. Ого. Ой, блин, тут лужа. Тут лужа. Вода. И одним словом, так вышло, что я один раз только на охоте был здесь. И снег растаял. Я пришел уже, тут снега не было практически. Ну какой снег? Воды даже не было. Нет, путаю. Лягушка уже квакает. Ух, ветер тут, конечно, я могучий. Гоняю тучи. Ух. Так. Тут тоже все уже лужи образуются. Много труда вкладываю, конечно. Здесь с осени подготавливаюсь. Посмотрим, какая охота будет. Это уже последняя подготовка к этой весне. Сейчас уже в следующий раз, когда приду, то есть, конечно же, пешком. Приду уже чисто на охоту. Так, ну тут много еще снега. Вообще здорово. Все в воде, как ни странно, в этом году. Ну, все на месте, крыша на месте. Крыша на месте, пол на месте, стены на месте. Так. Шалом здорово, шалаш. Вот он. Пришли. Опа. Дверь, чтоб я и забыл. Провалился немножко. Про рубероид. Печку устанавливать, не знаю, может сюда куда-нибудь. Смотрите, как мало места, поэтому я вертикальную печку и приварил. Точно, рубероид здесь. Я жестянку еще приготовил, но забыл сегодня тащить. Это в следующий раз, наверное, придется принести. Столик я тут оставлю. Спасибо за совет, кто дал совет. Здесь надо прибить гвозди и тут, ну или здесь. И уже на веревку прикрепить. Не на рейке какой-нибудь, а на веревку. Так. Блин, уровень воды вон как поднялось до пола. Нормально сейчас. Там чучело надо поднять оттуда.
в двух словах, что я делаю. Заготавливаю дрова. Вот смотрите, такие маленькие чурочки, вот такие, ножовкой. Пропиливаю вот этот сушняк. Хорошая древесина, он очень сухой, немножко смолистый. Пробно затопил печку. Печка шумно, аж прям шум идет, как топится. Но присмотритесь, сантиметров 40, еще трубу надо удлинить. Немножко, вот, блин, но от крыши, наверное, сантиметров 10, но еще сантиметров 40 надо удлинить. Давайте зайдем. На улице очень ветрено и очень холодно. Здесь, ребят, не поверите, от этого уже от печи уже тепло начало идти. Прямо от, видите, пар. Это означает, воздух холодный и, как сказать, от печи жар идет. Пока нигде ничего не греется, все холодное. Вот так все это выглядит. Бересту я забыл, поэтому хорошо, что у меня тут есть вот этот, я не знаю, как называется, пеноплекс или что. Тоже загорелось очень хорошо. Ну, это вместо поджопника я сюда приносил. Вот. Ну, кайфово. Столик отсюда я передвину и, наверное, печку все-таки я здесь буду ставить. Потому что мне так удобнее. Я так вот сижу, вот тут, вот так сижу. Вот, всегда я прислоняюсь так к стене и буду ложиться вот здесь. Это бардак я уберу, здесь буду ложиться, отдыхать ночью. Вот так прислониваюсь. И если здесь будет печка стоять, она будет мне мешаться. А здесь он не мешается. Вот. Писали комментарии, что дым от дыма утка боится. Но это я буду устанавливать только в темную ночь, когда уже охота, вечерняя зорька закончится, и буду ждать утренней зорьки. Где-то часа 3 в темноте, в полном одиночестве, вот под шум этой печи я буду отдыхать. Ну, буду, конечно, еще вот так закрывать, он будет тлеть, будет жар офигительный. И вообще здорово. Так, еще что хотел сказать. Столик, наверное, я или сюда передвину. Немножко можно вот так передвинуть, чтобы на середине было. Вот этим надо сегодня заняться. Еще мне надо дополнительно заготовить дрова, с дверью что-то придумать. И, ну, укрытие у меня вот здесь. Вот этот плащ, пленка. Этой пленкой я буду здесь закрываться на ночь, а здесь вот где-то вот так будет все открыто у меня. Но от этого я не замерзну, потому что печка будет греть. А если не будет греть, я в будущем году снова что-нибудь придумаю, что-то опять переделаю, и все хорошо. Вот уже, как сказать, видите, здесь уже можно кипятить чай. Кружку поставил, литровую кружку, и смело можно там кипятить чай. Вот так. Там подкинул то дровишки, там 2 штуки. Вот так вот. Так что, ребят, все работает. Ну, в принципе, здесь ничего не сифонит особо, я не вижу, чтоб сифонило. Писали, что можно угореть там от всего этого. Если везде помещение плотно закрыто, запросто может быть можно и угореть. Оцинковка там писали, что от оцинковки там будет выделение какое-то вот химическое тоже. Здесь у меня уже все прогорело, я затапливал дома, там нормально прогрел всю эту трубу. Не знаю, посмотрим. Будем испытывать, а там уже видно будет. Уже после охоты я все подробно расскажу, плюсы, минусы. А сейчас пока все нравится. Трубу надо удлинить и все. Если я не буду удлинять трубу, возможно, ветер будет там меняться и просто ветром будет задувать вот этот дым сюда, на меня. Вот тогда хреново будет. О, жара. Вообще тепло такая идет. Солнце вышло.
Надо еще лапники натаскать, пока у нас держит. Все надо быстро-быстро делать, потому что, блин, такая пора, что утром нас держит, через часик может все поменяться резко, и будешь ты тонуть в этом снегу. Вообще класс. Надо попить чаек. На улице, ребят, очень страшный холод. Ветер сегодня, я не знаю, блин, северный ветер и очень холодный. Какой-то запах идет, но не могу понять пока. Это от трубы или от печки немножко есть какой-то запах. Но и знаете, вот у меня на избах, которые труба вот 130-я, блин, боюсь, что камера улетит у меня. Такие порывы тут тоже. И тоже вот выделение какое-то, вот, когда очень сильно нагреется труба, все гиблое дело. Ну, знаете, не VIP шалаш или еще 5 звезд тут нету. Это шалаш укрытие от дождя, от ветра и для охоты, а не евро какое-то, вот скажем. Блин, конечно же, возможно, там тоже идеи были там сделать такой вот теплый, настоящий маленький мини-домик такой. Но это для охоты. И уже вот, что вот сейчас печь стоит в шалаше, я об этом никогда не думал, не мечтал, никогда. А вот дошли до такого, что уже для себя начали делать такой комфорт. Комфорт — это тепло, блин, вообще здорово. В общем, что еще сказать? Ну, ветер, да. Ну, весной, конечно же, ночи не такие холодные будут. И укрытие надо просто сделать. Закрою вот пленкой все это дело, и будет четко. Печенье вот такое с начинкой. И чай без сахара. Может, еще где-то в будущем все это я каркас разберу и новый что-нибудь придумаю, новый шалаш сделаю с фундаментом хорошим. Может, с другом там у знакомых есть каракаты, можно, скажем, сушину, бревна этот притащить на каракате, там каркас хороший сделать и уже из доски там нормальный шалаш сделать, чтобы уже ты как дома себя чувствовал. Но знаете, весна там, охота там, весна быстро уходит, день, второй, и уже весны нет охоты. Не, все безопасно, в принципе, но сейчас вот начал рубероид греться, сейчас уже стены теплые там. Ой. Да, хорошая. Можно там вот это будет тлеть, он медленно будет гореть. А можно вот так. Вообще здорово. Ну, немножко нагревается. Но пока безопасно. Но жестянку надо прибить все-таки. Здесь холодно.